Мы двигаемся. Вот этот прицеп с козырным номером 3 восьмерки. Это наши ребята. Внутри что-то интересное. Лес офигенный. Единственное, что тут связи вообще не ловит нисколько. Будем искать дорогу. Как-то по наитию будем двигаться. Вот такая вот у нас сцепка сегодня. Дорога у нас ухудшилась. Едем до деревни Патракеевка. Некоторые машины сдаются уже здесь. Но мы приехали тут не для того, чтобы сдаваться. Мы сейчас едем по реке. Покажи карту. Да. Все, мы едем сейчас по реке и выходим в море. Вот такой план. Казалось бы, что может пойти не так? Или как? Ну что, мы приехали. А, вы что, прям так? Волоком? Ну ладно. Так, если что, мы ехали сейчас по реке. И вон там выход прямо в море. Машину оставляем здесь. Андрей, нахрен ты столько ел? Пытаемся стартануть. И поехали. Ладно. Давай, что, на ходу запрыгайте еще. Будем на ходу. Идет хорошо. Рыбаков много, куча палаток стоит. Бывает рыба. Остановились на небольшой остановочке, так сказать. Да. Ну ладно, ты расскажи, как мы поедем-то сейчас, на самом деле. Вот мы стартанули вот от этой вот речушки. Здесь поставили машину, поехали вдоль берега, обогнули, перешли здесь по самому мелкому месту. Море? Море, да. И поехали вдоль острова, поехали вот сюда. Вот здесь чай пьем. И потом идем уже со стороны моря сюда. Здесь доезжаем до Белой башни. Смотрим Белую башню. Потом едем здесь, доезжаем до Черной башни. На базе здесь музей есть. И потом возвращаемся назад. Можем со стороны Сухого поехать. Наверное, может быть, даже, наверное, ближе будет. Ну да. Решили мы обогнуть этот остров. Вот за теми листочком как раз находится гостиница Турбаза. Мы поехали тут вдоль. Вот тут еще небольшой островочек, уже на самом мысе. Хотели обогнуть, поехать вот туда, со стороны уже Белого моря. Но попали вот в такую передрягу, что прямо уже сырота, вода и вообще не едет нифига. Решили поехать в ту сторону. Не пошло. Ладно, сейчас будем дергать. Если вы умеете кататься на мотособаке, вы не правы. Вот
Смотри, как надо. У нас есть Бэтмен, наш герой. Сегодня немножко у нас экскурсия пошла не по плану. Немножко говорю так странно, потому что у меня замерзли мышцы лица. Так это назовем. Ну что, решили заехать сейчас пока что в такую лесополосу и немножко там отдохнуть, попить чаю. Мы в дороге уже больше 2 часов. Ну, в смысле, что только на мотоцибаке. Еще на машине час ехали. Хочется согреться, отдохнуть маленько, поднять себе настроение, разжечь костерок. Ребята там застряли, но это на самом деле я их там засадил. Сказал, дальше давайте сами. Но я молюсь за них, тоже своего рода помощь. Нельзя обесценивать такую энергетическую помощь. Помогаю как могу. Заезжайте наверх, что стали? Стоп! Глуши, пса. Насчет того, что у него 2 лужи, самое, наверное, из того, что все, что я ездил, это Уран и длинная база, который коротыш. Не знаю, 2 гусянки, 1 лыжа. И вот в это ты ползешь, он же. Забыл, да, домик подснять, не знаю, слышно, не слышно будет ветерок. Сегодня, конечно, с микрофонами, но тут мелкая моторика исключена у нас. Слишком ветер дует, задувает. Руки просто за несколько секунд промерзают. Сейчас в таком прекрасном домике тут посидели, чаечек попили. Вон, видно, дымок идет, это не мы, уже было. О, говорю почему-то быстро, очень странно. Что там у нас по водичке, Миха? Еще пока нормально? Вода еще теплая. Еще теплая, нормально. Легче сразу пошел, сиди. Первое и последнее, да мне кажется, у нас останется бенза, если тут бак на 6 литров. Просто поехали назад. Кстати, мы быстро тут идем. Дай лапу. Другую, Молодец. другую. Дай другую лапу. Молодец, красавчик. Смотри, какой умный. Он капец умный. Смотри, он с руки берет очень аккуратно. Да? Ну, какой кормленный. Ты огорчен, что мы на башню не попали? Да. Да. Это все, что нам доступно. Наверх сегодня не залезем. Ну хотя нас доставят до города так-то. Бесплатно. Ну там, как бесплатно, там даже питаться, возможно, будем несколько может, дней, недель, месяцев. Сейчас да. Уже почти 4 часа. Начинает темнеть. Мы находимся в центре острова Мудьюк. До Черной башни мы доехать не успели. Очень сильно метет. И замело все дороги. Короче, не можем проехать никак. Приняли решение ехать обратно до Белой башни и домой. Потому что через полчаса, час будет уже полная темень. Вот наш фонарь. Сейчас я на ходу запрыгну. Не повторяй. А, в горку не надо было, да, делать это? Толщина льда у нас вот такая. Ну-ка, Миха, встань, чтобы показать, что это тебе по шее.
по колено толщина льда. А вон сама эта майна какая-то. Что-то на рыбацком ребята говорят. Надо выпилить. Вот у кого-то что-то стоит. Едем, ориентируемся по луне. На мысе, да. Ситуация следующая. Мы находимся посередине моря и немножко заблудились. Ориентируемся чисто по луне. Вся надежда на бензин, так сказать. Итак, время уже 5:30. Мы еще возвращаемся назад. Немножко заплутали. Едем просто вот по луне. Луна должна быть справа, это наш единственный ориентир. Потому что в округе просто полнейшая темнота и ничего не видно. Ничего не видно. Ребята еще на позитиве. Вас тоже не видно. Ставим реку. Сейчас поплывем туда вот, до этого. Время у нас где-то 6:30. Вон там свет, это у нас мотособака. Там Миха с Денисом. Этот цвет это Леха, он показывает им путь. Ну а я подхожу к машинам. Чисто по луне, короче, ехали. Не знаю, уже она исчезла. Путь нам показывала. Все, мы выжили. Самое главное, что собака доехала, потому что бензина вообще не оставалось почти. Еще бы чуть-чуть, да? Да, у нас туда крайнее видео, если снимаем. Денис весь уставший, поменял. Ну что, собака почти живая, есть нюансы. Не заводится. Собака доехала, правда, ну вот она прям доехала прям в тютельку. Еще бы чуть-чуть, да? Ну все, грузимся, всем пока.